Добрый вечер, братья и сестры! В прошлых передачах мы уже говорили о том, что одной из главных целей поста является причащение святых христовых тайн. Таинство причащения – это главное таинство православной церкви, это центр жизни всякого христианина. По сути дела, без причащения невозможно быть Христианинам невозможно быть в церкви, ибо церковь и есть тело Христова, и только через вкушение тела и крови Спасителя мы становимся по-настоящему церковными людьми. Таинство причащения является, по словам Блаженного Симеона Солунского, концом всякого священного действия и печатью всякого церковного таинства. Мы знаем, что после таинства крещения следует обязательно причастить человека или ребенка. После таинства венчания или накануне молодожены должны причаститься к святых христовых тайн. После таинства соборования мы также приступаем к святым тайнам. Что такое таинство причастия по сути? На литургии совершается величайшее чудо. Хлеб и вино прилагаются в истинное тело и истинную кровь Христа. Святитель Феофан Затворник так объяснял Суть причащения. Он сравнивал его с прививанием у садовников, как прививают деревья, надрезают кору дерева, влагают под, ее, под нее веточку другого дерева, заматывают бинтиком, веточка срастается с этим деревом, берет от него соки и начинает приносить плоды. Так и мы, причащаясь, соединяемся с Господом как берем от Него живительные силы и начинаем жить Его жизнью. И чем чаще человек в чистоте причащается, тем лучше он становится, тем ближе к Богу. И наоборот, если человек долго не причащается, душа его постепенно, как ветка отломившаяся, засыхает. Как часто нужно причащаться? Святые отцы говорят о том, что в древности христиане причащались на каждой литургии. Сейчас, конечно, это трудно исполнимо, но старцы говорят, что минимум необходимо почищаться хотя бы раз в месяц. А если человек имеет возможность подготовиться, то и каждую неделю это будет прекрасно, если он будет причащаться святых христовых тайн. Блаженный Августин говорил, что аппетит в пище телесной свидетельствует о телесном здоровье человека, а отвращение от нее есть признак болезни. Точно так же и святая алчба небесной пищи тела и крови Христа свидетельствует о духовном здоровье человека, а отвращение от нее есть признак духовной болезни. Часто люди говорят, мы недостойны причащаться. Конечно же, мы всегда недостойны. Преподобный Ефрем Сирин говорил, боюсь причащаться как недостойный, но еще больше боюсь остаться без причастия, чтобы не погибнуть. И в завершение приведем слова святителя Феофана Затворника. «Положите себе как можно чаще причащаться». І ощутіті плодитого таїнства утешительные. Тоді диявол бере його у святе місто і ставить його на крилі храму, та й каже йому: якщо ти син Божий, то кинься вниз, бо написано, він звелить ангелам своїм, щоб на руках понесли тебе, щоб ти не вдарився об камінь ногою твоєю. Ісус відповів, ще написано: не спокушай Господа Бога Твоєго. Далі ми бачимо, як сатана спокушає Христа чудесами. Багато із нас замість самодисципліни, порядку роботи над собою. Вважаючи, що щось іззовні торкнеться серця людини, людина зміниться, ніби прокинеться чи щось. Але це не так. Христос велить людині бути порядною, чесною. Це дуже тяжко. Це потребує навіть поро і крові. Тому справжня віруюча людина. Не чекає чуда, вона саме це чудо робить, коли прощає. Ось ми з вами тоді чудотворці. Коли несемо хрест, коли навіть хтось і умер за ближнього своє, хто Євангеліє велить. Та й самого Христа ми полюбили не чудесами, ні, а тому, що Він кроткий серцем, тому що Він світлий і сяючий. Ми полюбили його не чудесами, а побачило в ньому світло, світло Божественне. Тому Християнин не чекає чуда, а Він вже з цим чудом живе, він має. Бога. І ділення людей таким чином і відбувається. Всі ми або плетяні, або душевні, або духовні. Плетяних мало, але вони занадто зараз жорстокі та усюди сущі. Саме вони живуть тільки для себе. Плетяна людина це та, яка шукає собі, тільки для себе всіляких задоволень. Причому страждають майже всі, він нікого не пощадить, і навіть ближніх. Слава Богу, що більшість з нас є людьми душевними. Це коли і мені добре, і комусь я хочу зробити добре. Так і бігає людина туди-сюди. Є окремі люди, котрі за Богом послідували і про себе забули. Це ті світі угодники Божі, ті, що чудо самі своїми руками зробили. Вони слухалися Бога. Бог надавав їм усе те, що вони від себе відривали, себе не жаліючи, примножував і так і далі. Тому вибір завжди є у людини. Або чудо, себто, коли людина з себе всяку відповідальність знімає, або чудо над собою, правди, чесність і інше. Слава Богу, дорогі браття і сестри! Дуже часто до нас звертаються люди, прихожани, віруючі, які питають у священиків. У єпископа, чому церкву називають святою, адже в ній спасаються грішні, недостойні, нерадиві під час люди. Непросте питання, але на нього є відповідь. Ми знаємо, що церква є свята і безгрішна. Ми сьогодні цю істину сповідаємо: Господь створив церкву без гріха. Господь створив Всесвіт. Господь є любов, Господь є вічність. Господь так возлюбив своє творіння, що сина свого єдинородного послав у мир на землю, на грішну землю. Господь постраждав, перетерпів все, Господь вибрав апостолів і створив церкву, єдину апостольську. Ми сповідаємо у символі віри. Вірою в єдиного Бога і в Святу Апостольську церкву. Згадаймо про те, що Господь, створивши церкву, дав апостолів, які б слідкували за справами церковними, щоб не було в церкві ні Єресі, ні ретиків, щоб не було в церкві розкорів, щоб церква була канонічна і своїм певним уставом, і своїми догматами. І своїми канонами. Церква є живий організм. Церква жива. В церкві живі люди, які моляться, які приходять до Бога, які намагаються в церкві врятувати свою душу. Пастирем церкви є сам Бог і главою. Живого церковного організму являється Бог, який не має гріха, який є святим. Тому і церкву ми рахуємо святою. Так, Господь прийшов у цей світ, щоб рятувати не святих, а грішних і немічних. На землі немає святих людей. Господь у вічності приділяє святість тої чи іншої людини. По її земному житті, по тому, як провела людина та чи інша своє земне життя і прийшла, прийшла до Бога. Господь сьогодні лікує кожного із нас і рятує. Серед духовенства також є різні люди, так як і ми, єпископат, духовенство. Не завжди можемо в своєму серці бути до кінця і справедливими. Не можемо до кінця проявити милість, не завжди виконуємо так, як потрібно, і молитви, і свої обов'язки. Не завжди ми можемо в собі утримати любов Божу. Ми є Недосконале творіння Боже. Нам потрібно себе удосконалювати своєю молитвою і спілкуванням із Богом, намагатись прийти до святості, відмовитись від гріха, відмовитись від спокус і від лукавства. Господи, допоможи нам сьогодні зрозуміти, що ми є грішні один Бог без гріха, і церква свята, яка є. утверждением веры нашей. Задай ему неделю торжества православия, как мы спевали, как на Вселенских соборах боролись и с еретиками, и с ересью, и было поставлено, и сказано про нашу веру, про нашу церковь. Сия вера апостольская, сия вера отеческая – Сія вера православна, і вона стверджує Всесвіт. Про це нам потрібно пам'ятати. Нам не потрібно сьогодні осуджувати свого ближнього, а потрібно боротись із своїм гріхом і себе удосконалювати. Тому в церкві святій є святість, є благодать Божа, яка є святою. По видношению до нас, братья и сестры, мы продолжаем знакомиться с историей Православной Церкви на Житомирщине через жизнь, деяния и подвиг ее святых подвижников. В прошлой передаче мы говорили о жизненном подвиге священномученика архиепископа Фадея Успенского и вспоминали, что его келейницей и верной помощницей была Вера Васильевна Трукс, которая также причислена к лику святых, как святая мученица, и день ее памяти совершается также 31 декабря, в день памяти священномученика архиепископа Фадея. Мы знаем, что священномученик Фадей был прекрасным православным педагогом. Его лекции производили на слушателей огромное впечатление – когда приехал синодальный ревизор, действительный статский советник Георгиевский, проверять лекции, инспектировать, то он позволил в отчете архиепископа Волынскому и Житомирскому Антонию довольно такое эмоциональное высказывание о Владыке Фадее и о курсах, которые он вел. Я давно не переживал таких светлых минут, писал чиновник, как и я пережил в течение трех дней пребывания на учительских курсах в Житомире. Что за человек этот кристально чистый, как драгоценный сосуд из горного хрусталя владыка Фаддей? Какой чистый, как из усердно вожженной лампады струится от него теплый и мягкий свет? Как он ласково греет и затем воспламеняет сердечные чувства, увлекая на все чистое, святое и доброе? Его лекции, полные эрудиции, новых и интересных доводов в защиту и уважение идеалов церковной школы, доставили мне так много истинных наслаждений, и нет сомнения – они глубоко западут в чуткие и восприимчивые сердца учительниц церковных школ, этих скромных тружениц наших и принесут старичный плод. Вот жизнь одной из этих скромных тружениц Веры Васильевны Трукс подтверждает справедливость слов имперского чиновника. Вера Васильевна была родом из Черниговской губернии, из древней Тамаровка. Ее отец был из чехов-колонистов, объездчиком леса у помещика. Трудился. Вера Васильевна избрала для себя поприще сельской учительницы. До 1917 года она учительствовала в различных сельских школах. Жизнь сельской учительницы была довольно скромная. Она должна была довольствоваться скромным жалованием, непритязательным служебным жильем. Но, тем не менее, это было одно из немногих мест, на котором женщина в дореволюционной России могла проявить себя на общественном поприще. В 1909 году Вера Васильевна Трукс была слушательницей курсов для учителей церковно-приходских школ. Сейчас их назвали бы курсами повышения квалификации, на которых преподавал Владыка Фадей. В то время епископ Владимир Волынский. Лекции Владыки Фадея произвели на нее такое огромное впечатление, что она на всю жизнь при... прилепилась к нему сердцем и стала его духовной дочерью. Когда произошла революция Владыка Фадей был арестован, она вместе с другими житомирянами ходатайствовала о его освобождении. А когда он был выслан из Житомира, а в 1923 году был освобожден из тюрьмы, то она подумала, что пора ей вернуть долг архипастрию, который много заботился о ней раньше. Вот он так, когда она еще была учительницей сельской школы и болела, он выхлопотал ей, например, поездку в Крым на лечение, что было для сельской учительницы в то время очень тяжело, вот и дал ей средства на это. И вот в 1923 году она решает, что архипастырь нуждается в помощи. Она едет к святителю Тихону, патриарху Московскому, и просит благословения стать келейницей владыки Фадея. Святитель Тихон сказал ей: «Много скорбей понесешь». И действительно, с тех пор она уже никогда не оставляла владыку, всегда сопутствовала ему, заботилась о его вот таких жизненных нуждах, потому что мы знаем, что в повседневной жизни владыка Фадей был очень непритязателен. Он не обращал внимания совершенно на еду, на внешние обстоятельства жизни. И вот заботы вот эти вот взяла на себя как раз Вера Васильевна Трукс. Веру Васильевну арестовали на третий день после ареста владыки, в ее доме произвели обыск, а на допросах старались выведать и склонить ее к тому, чтобы она лжесвидетельствовала против владыки. Однако Вера Васильевна была тверда на допросах, об этом свидетельствуют протоколы. Ее спрашивали, что известно как человеку, близкому к архиепископу, о его враждебной деятельности. «Мною за все время с его стороны никогда не замечалось какого-либо проявления враждебного отношения к советской власти», — отвечала святая Вера как часто и кто конкретно посещал архиепископа Успенского и какие велись разговоры. Принимал на квартире священников, приезжавших к нему по разным надобностям. Кто из священников бывал у вас из Кашинского района? Бывали не только священники, но и прихожане, но их фамилии я не знала, так как всех физически я упомнить не могла. О, о себе она тоже отвечала категорично. «Я никогда и нигде контрреволюционную агитацию не вела и виновные себя в этом не признаю». Против нее уже свидетельствовал священник обновленец. В постановлении об окончании следствия 22 февраля 1938 года указано, что обвиняемая Трукс протокол не подписала, виновные себя не признают. 14 сентября 1938 года особое совещание при УНКВД приговорило Веру Васильевну Трукс к пяти годам исправительных трудовых лагерей. Она была отправлена в Сиблаг, и представилась свою мученическую смерть приняла мужественная исповедница в 1942 году в лагере за несколько месяцев до окончания срока вот, своей жизнью, подтвердив истинность того, чему она учила детей в сельских церковных школах. Причислена к лику святых святая мученица Вера на Архиерейском соборе 2000 года. На этом, братья и сестры, заканчиваю сегодняшнюю программу. До новых встреч!